Повертаємось до нашого ефіру з паном Мамуковим Молошвілі. Говорили про вплив, який Росія здійснювала під час виборів Сполучених Штатах Америки, і власне на реакцію зараз політику у Сполучених Штатах Америки на цей вплив. Чи можна очікувати ще додаткових санкцій надання можливо зброї летальної за останніми настроями, на ваш погляд від сполучених штатів Україні? Була затронута і конечно звісно, це був один з пунктів обговорення. с сенаторами. Несколько из них вы прямо сказали, что Украина в 2017 году получит летальное оружие. Вот. Вместе с этим на наших, сейчас у нас проходит ротация, на наших позициях не один раз был уже военный эксперт из Соединенных Штатов. Вот. Мы обговаривали тематику, что нам нужно, какое оружие сегодня будет более эффективно для борьбы против России. І, в принципі, я думаю, это це оружие буде в скором будущем передано на Україні. Власне, якщо говорити про проводити знову паралелі між двома війн, війнами, я пам'ятаю, росіяни все ж таки намагались і в грузинському конфлікті. в Грузии, выставлять постепенно на передний план так называемых ополченцев осетинов, то есть на блокпостах, в з с прессой. Там відбувалося, чи Можно сказать, что они просто используют ту самую та, тактику, абсолютно не изменяющую Да, безусловно, это, это та же самая тактика, которая, я бы не сказал, в 90-х годах используется, а э, тактика используется в России довольно на протяжении нескольких веков, скажем так, вот этот сепаратизм. И потому и были очаги сепаратизма засеяны и в Украине, и в Грузии, и в ряде других стран, которые составляли Советский Союз. Это развитие того же самого сценария во всех странах, и, в принципе, это очень четко видно. Що робити з такими людьми? Ми ось нещодавно присвятили там кілька днів такий собі марафон. Знаєте, в нас був ряд ефірів, присвячений тому, як сприймати колаборантів, починаючи від суспільного рівня, тобто в дворі, родичів там, і так далі, і закінчуючи колаборантів або потенційних колаборантів, і закінчуючи державним рівнем, яким чином варто на них реагувати, які закони необхідно прийняти, і як з ним з ними треба вчиняти, на ваш погляд. В принципе, я думал, это да, мое, так сказать, субъективный, субъективное мнение. Я думал, таких людей надо лишать гражданства Украины. Во-вторых, -во -во их надо судить по закону Украины. То есть эти люди коллаборационисты, эти люди, которые предали свою собственную страну. А якщо говорити про людей, які не взяли друк зброю, але ну ось е загроза існує така, що як це відбувалося на Донбасі, як це відбувалося в Криму, є е люди, в яких підтримують проросійські настрої з допомогою преси, телевізора телевізор російського ну, і так далі. А потім просто туди приходять російські війська. Дають їм зброю, вони починають там умовно в якихось непонятних референдумах участвувати, створювати так, так називаємо самооборону. Да? Перемішують з реальними військовими російськими, одягають на них цей камуфляж, і потім говорять, що це місцеве населення. І всі прекрасно розуміють, що є такі настрої не тільки на Донбасі, як можна запобігти тому, щоб їх не було, щоб їх не можна було використати надалі. К сожалению, спецслужбы Украины не эффективно работают в том аспекте, в котором они должны работать, и это целиком их неответственность. Такие очаги сепаратизма, развивающегося, скажем, и в Одесской области, они должны быть погашены, эти люди должны сидеть за решеткой. Вот. И чем скорее это сделается, тем лучше это будет играть позитивную роль для Украины. Если бы это было бы сделано в свое время в Донецкой и Луганской областях, мы бы не потеряли столько жизни, которые мы потеряли при войне. Вот. И неэффективность службы безопасности привела к тому, что в принципе мы не смогли остановить эту, этот очаг сепаратизма, который потихонечку развивался. Конечно же, были коллаборационисты и в рядах самой службы безопасности. И, к сожалению, такие службы берут на себя абсолютно другую работу, которая играет против государственности Украины. Знаете, и так называемое крышевание кого-то и так далее. Это очень неприятная тема для меня и для украинцев, но, к сожалению, нам, не к сожалению мы должны говорить правду. Вот. В принципе, вот это и есть обязанность спецслужб, чтобы гасить очаги сепаратизма, пока он на стадии развития. А ні, ходить потом конфронтацію уже сооружених силами. В своєм треба приймати У uh, нас постійно зараз все частіше частіше звучать uh, попередження про те, що може бути загроза від навчань захід 2017 які Росія планує провести в, в Білорусі. Uh, на ваш погляд, наскільки серйозна загроза дійсно якихось uh, активних дій з боку Росії в цьому напрямку? Знаете, я думаю, Россия, в принципе, она не в состоянии начинать какую-то широкомасштабную войну где-либо, в какой-либо точке. Я думаю, это опять демонстрация своих сил, которых у нее нет, и которые она пытается демонстрировать. И мне кажется, серьезной угрозы от этого все-таки не будет. Россия просто блефует. На ваш погляд, не може ожидать Україну доля, скажімо так, Грузии 2008 знову ж таки, року Коли було вторгнення, яке потім просто звернулося, скажімо так, але mm -hmm. вони оголошували, що це вони примушували до миру, начебто Сакашвілі mm -hmm. подібно, можливо, не така масштабна операція, а там в регіоні умовно якомусь іншому, не на Донбасі. Чи може бути зроблена для того, щоб потім на дипломатичному рівні вирішити свої питання Вполне можливо. ну я, я б не сказав, що Росія стабільна страна, яку можна так швидко предсказати. доволі вполне можливо, что она может прийти к такому решению и это ее погубит конечно же но я думаю это вполне возможно я не хочу чтобы мы расслаблялись и думали что это просто показательное выступление россии или просто пропаганда силы своей. Я все-таки думал, что можно, нужно ждать всего, но, по моему мнению, это один из блехов, который Россия еще раз пытается нам показать. Різні рівні пропаганди існують, і все частіше звучать знову ж таки слова про те, що церква власне московська церква, або там, яка має, скажімо, контроль з Москви, також приймає долучається до пропаганди про російського руського міра, так сказати. На ваш погляд, як на це можна відповісти, ви, як в принципі, людина, яка теж виховувалась в православних традиціях в Грузії, uh -huh. і наскільки гостро ця, ця ситуація ось, щось подібне мало місце в Грузії, наскільки гостро це має місце тут, І як це вирішити на Ваш погляд? Я думаю, несмотря на то, що я всегда стараюсь говорить об этой теме, я пытаюсь обходить. Я сам не раз присутствовал, когда в Києві, кстати. когда проповедник проповедовал что украинцы не должны брать оружие и не бороться на востоке украины это та же самая пропаганда это те же самые люди которые сегодня работают на спецслужбы россии это не представители духовности духовенства а это обычные скажем так люди работающие на спецслужбы вот. я думаю на это стоит обратить внимание обязательно потому что Многие украинцы, стоящие и молящиеся, они попадаются на эту пропаганду. Вот. Это, это намного опаснее тенденция, чем просто сепаратизм. Потому что эти люди отравляют э, сознание простых украинцев, которые э, составляют пасту а русской православной церкви, они отравляют, что украинцы сегодня должны сложить оружие и покориться России. Я сам присутствовал, когда вот эта проповедь была проведена. Я просто не хочу сказать, не знаю, где это было. было так. Но, к сожалению, вот такой факт происходит, я думаю, каждый день каждой церкви, которая принадлежит российской православной патриархатке. Но это еще давно М? было? Недавно было? Да, это было недавно. Прекрасно. То есть, четвертый рик войны идет, да, и у нас подобные разговоры в столице, держава, которая подвергается агрессии. А если говорить про прессу и засоби массовой информации? Насколько допустимы жесткие методы работы с людьми, которые в ворожие идеи? Они должны даваться, они должны открываться криминальные дела, и люди должны обязательно сидеть там, где им есть место, в тюрьмах. То есть это не, что-то радикальное, это обычный коллаборационизм внутри страны, и его надо пресекать при возникновении. Я думал, у дознули будуть очень жёсткие меры приняты против этих людей. На Ваш погляд дось таких ось санкції які зараз приймаються і послаблення Росії, наскільки і який період часу подушка міцності в Росії існує, скільки лишилось часу, скажімо так. Я не знаю, вот такой очень абстрактный, так сказать, ответ может быть, но я думаю, до конца 2017 года будет очень сильно чувствоваться ослабление Российской Федерации в экономическом смысле. И сейчас мы видим просто демотивацию людей на линии фронта, потому что они не хотят больше воевать. С того боку, Да, со стороны России. Вот. Я думаю, до конца года просто можно вернуть... восток украины с крымом будет сложнее с крымом будет немного сл сложно потому что украину россия дала немножечко другой статус вот. но я думаю все таки россия сдастся и издаст и крым Тут... крым Тут... это неотъемлемая часть украины конечно же она должна и будет ходить со состав украины То -то часу, нам просто воевать. Нам, да, нам сейчас надо просто держать позиции, при возможности, конечно же, переходить в наступление. Это мое мнение, как военного, потому что я очень четко вижу происходящее на линии фронта. И ждать ослабления России. Главная война все-таки ведется в экономической сфере. Я думаю, Россия эту войну уже проиграла. Ну, власне, наш ефірний час фактично вичерпаний. Дуже дякую вам за візит. На звистях був пан, пан Мамука Мамалашвілі, командир Грузинського національного легіону. Я сподіваюся, ми неодноразово ще зустрінемось, будемо говорити ситуація, яка буде складатися на момент нашої зустрічі. Пильнуйте себе, ну і життя триває, точиться війна. До зустрічі.